Спасибо. Что, музыка где? Так, народу. Здрасте, с праздником. Всем власть советам! Ура! Да, в основном не молодые люди все. Молодежи мало. Так, ну вот у нас 7 ноября в Якутске. Шествие в честь праздника. Наши стойбы Великой Октябрьской социалистической революции. Что можно сказать? Народу не очень много. И больше люди возрастные. Молодежи мало. Вот что смущает. Нашу солидарность, нашу сплоченность, нашу волю к борьбе за наши идеалы. Еще Карл Маркс, Фридрих Энгельс в свое время предвидели большую социальную революцию в нашей стране. Та революция, которая произошла 25 октября 1917 года, это начало подлинной человеческой истории, как говорили Маркс и Энгельс. Вся предыдущая история была историей эксплуатации и угнетения. Бюджет должен быть не по названию социальным, а по содержанию. Вернуть очень многие вопросы, которые касаются тарифов, возросли на жилищно-коммунальные услуги. Тарифы возрастают на транспорт. Цены растут в магазинах не только в Арктике, а везде. Поэтому бюджет должен быть общенародный и требует наши избиратели, они отдавали голоса за народных депутатов. Так надо выполнять их волю. А воля такая, как мы можем согласиться, что за несколько лет мы только сократим на 50% количество живущих ниже прожиточного минимума, бедных. Сейчас 160 тысяч бедных, из них 40 тысяч дети, а сократим на 70 тысяч. Не должно быть бедных в нашей стране. Не должно быть. Они умалчивают, что отцы-основатели республики Амосов, Аюнский, Барахов, Аржаков и другие были верными ленинцами-большевиками. Только благодаря ленинской национальной политике, во многом благодаря действиям руководителя наркомнатца Иосифа Сталина и именно активными действиями наших якутских большевиков в 1922 году, и я присоединяю свой голос к тем в России, кто говорит, что пора вернуть Великому Октября, дать 7 ноября статус государственного праздника. Вернем красный день календаря 7 ноября. Сейчас, товарищи, в мире неспокойная обстановка. Коммунисты всегда отличались международной пролетарской солидарностью. Мы должны также заявить о том, чтобы прекратили
бомбежки мирного населения в секторе Газа. Мы понимаем, что мы должны бороться с международным терроризмом, но народ Палестины не должен коллективно страдать за действия этих террористов. И нужно сказать, чтобы остановили эти военные действия и чтобы соблюли резолюцию Совета Безопасности 1967 года, в которой говорится, что должно существовать два независимых государства – израильское и палестинское. Мы, коммунисты, это поддерживаем. И также я хочу сказать, чтобы наши вооруженные силы добились, наконец, военного успеха на Украине, на Донбассе, и чтобы уничтожили на корню эту укронацистскую фашистскую гидру. Ура, товарищи! С праздником Великого Октября! Слава Великому Октября! Ура! Уважаемые товарищи, мы не готовили много выступлений.